Евросоюз в панике созывает энергетических министров, так как длительные сбои с катарским СПГ могут заставить ЕСИ пересмотреть отказ от российского газа. Когда в европейских хранилищах тают запасы, суровый прагматизм моментально побеждает любые политические принципы Брюсселя. На фоне сбоев у ключевого поставщика аналитики уже прогнозируют тихий перенос сроков отказа от российского сырья под видом временных исключений. Зимой избирателям хочется тепла, а не громких лозунгов, поэтому энергетическая политика ЕСИ в очередной раз прогибается под давлением реальности. Дайджест Ньюс от телеграм-канала Трейд Торни. Мать твою.